Здравствуйте, дорогие любители вязания! Попался мне в интернете вот такой замечательный узор с листьями. Узор симпатичный, узор несложный. Очень он мне понравился. И я хочу предложить вам его связать вместе со мной. Мне рассказывать особо здесь нечего. Раппорт узора состоит из 21 петли в ширину и 8 рядов в высоту. Совершенно несложный узор. Просто схема была очень непонятная. Я ее переделала. И схема будет перед вами. И я предлагаю сразу начать вязать. Мы с вами свяжем один раппорт. Здесь у меня еще по краям петли платочной вязки, чтобы образец не заворачивался. У меня здесь 2 раппорта в ширину и 1, 2, 3, 4, 5, 6 раппортов в высоту, 7 вот с зубчиками. Давайте начнем. Мы с вами свяжем один раппорт в ширину и один раппорт в высоту. Набираем на спицы 23 петли вместе с кромочными. Первую кромочную снимаю, последнюю кромочную провязываю изнаночной. И в начале я советую провязать нулевой ряд. Это изнаночный ряд, и мы провяжем его изнаночными петлями, потому что у нас сразу в первом ряду начинается провязывание вместе 3 петель, что неудобно после наборного края. Провязываем нулевой ряд изнаночными петлями. Этот ряд у нас не входит в раппорт узора, и сейчас мы начинаем вязать сам узор. Первый лицевой ряд. 1 изнаночная. Делаем накид. 3 лицевые. 1 изнаночная, 2 лицевые. 2 вместе провязываем лицевой с наклоном вправо. Я вяжу бабушкиными петлями, поэтому я разворачиваю петли, когда провязываю их с наклоном в правую сторону, чтобы они красиво провязались, удобно подхватывались. Делаем накид. 3 петли провязываем вместе лицевой так, чтобы средняя была по центру. Вот показываю один способ. Снимаем 2 петли, не провязывая, на правую спицу. Меняем их местами таким образом, чтобы вторая петля перед первой оказалась. Возвращаем эти петли на левую спицу и провязываем 3 вместе лицевой. И у нас средняя петля по центру легла. Далее делаем накид. 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 лицевые, 1 изнаночная, 3 лицевые, делаем накид и 1 изнаночная в конце ряда. Во втором изнаночном ряду и во всех изнаночных рядах этого узора мы петли провязываем по рисунку. По рисунку это значит, мы петли вяжем так, как они перед нами лежат. Лицевые петли мы провязываем лицевыми, изнаночные изнаночными. Накиды провязываем изнаночными. Схема составлена для кругового вязания, поэтому на схеме вы видите в изнаночных рядах условные обозначения показаны как в лицевом ряду. Ведь мы, когда вяжем по кругу, мы вяжем все время лицевые ряды. Поэтому при поворотном вязании условные обозначения в ней читаем наоборот. Ну, если нарисована изнаночная петля, мы вяжем ее лицевой. Если лицевая петля, мы вяжем ее изнаночной. Но здесь, как я уже сказала, петли провязываются по рисунку. Третий лицевой ряд. 1 изнаночная, накид, лицевая, накид. 2 вместе провязываем лицевой с наклоном влево. Лицевая, изнаночная, лицевая. 2 вместе провязываем лицевой с наклоном вправо.
Делаем накид. 3 вместе провязываем лицевой так, чтобы средняя петля была по центру. Показываю второй способ. Подхватываем сзади первую петлю, переносим на правую спицу, подхватываем вторую петлю, переносим на правую спицу и возвращаем их вот таким образом на левую спицу. У нас средняя петля оказалась на первом месте. Провязываем 3 вместе лицевой. Нитки расслаиваются, и мы получаем то же самое. Далее накид. 2 вместе лицевой с наклоном влево, лицевая, изнаночная, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, лицевая, накид и 1 изнаночная. В 4-м изнаночном ряду петли вяжем по рисунку. 5-й лицевой ряд, изнаночная, накид, 3 лицевые, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 вместе провязываем лицевой, средняя петля по центру, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Делаем накид, 3 лицевые, накид, изнаночная. В 6-м изнаночном ряду петли вяжем по рисунку. Накиды вяжем изнаночными. 7-й лицевой ряд. 1 изнаночная, накид, 2 лицевые, 1 изнаночная, 2 лицевые. Делаем накид, провязываем 3 вместе лицевой с наклоном вправо. Вот у меня удобно для подхвата вправо лежит изнаночная петля, лицевые неудобно. Я разворачиваю все петли, чтобы они лежали одинаково, и провязываю 3 вместе лицевой с наклоном в правую сторону. Далее на схеме у нас закрашенная клеточка. Это значит нет петли. Нет петли, мы не обращаем внимания на эту клеточку. Нет петли. Все. Пропускаем ее и провязываем 3 вместе лицевой, средняя петля по центру. Далее снова пропускаем закрашенную клеточку и провязываем 3 вместе лицевой с наклоном влево. Здесь у меня уже неудобно лежит изнаночная петля. Я разворачиваю петлю, провязываю 3 вместе лицевой с наклоном влево. Далее накид, 2 лицевые, 1 изнаночная, 2 лицевые, накид, 1 изнаночная. В 8-м ряду петли вяжем по рисунку. Вот у нас в 7-м ряду у нас накиды и провязанные вместе петли не совпадают. У нас здесь убавка. Вот эти 3 центральные петли мы провязали вместе, а накидов на нее не сделали. Сейчас мы будем прибавлять петли до первоначального количества в 9-м лицевом ряду. Ну а 8-й вяжем по рисунку. 9-й лицевой ряд, 1 изнаночная, накид, 3 лицевых, 1 изнаночная, 3 лицевых, накид, 3 вместе провязываем лицевой, средняя петля по центру. Снова делаем накид, 3 лицевых,
1 изнаночная, 3 лицевых. Делаем накид и 1 изнаночная. Глядя на схему, вы видите, что здесь у нас 2 лишних накида. Мы таким образом прибавили петли до первоначального количества. В 10 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку. Это последний ряд раппорта. Мы провязали с вами 1 раппорт в ширину и 1 раппорт в высоту. Вот по одному раппорту не очень понятно. И внимание! Далее узор повторяется с 3-го ряда. Ну и когда мы провяжем с вами несколько раппортов в ширину и высоту и сделаем ВТО, мы получим вот такой замечательный узор с листьями. Я буду очень рада, если он вам понравился. Ставьте лайки, если это так, пишите комментарии, подписывайтесь на наш канал, присоединяйтесь к нам везде, где мы есть в интернете. Все ссылки вы найдете под каждым нашим роликом. Я желаю вам здоровья и мира, добра и позитива, удачи и ровных легких петелек. Пока-пока.